Всем привет, дорогие друзья, с вами Жак. И сегодня я вам расскажу историю, которая произошла со мной. Я долго думал, делать ли об этом видео или нет. Но все-таки пришел к такому выводу, что стоит. Так вот, этот день начинался, как и все остальные. Я проснулся, попил чай и сделал зарядку. Потом пошел на работу. Я думаю, не стоит рассказывать о том, как прошел день, потому что это был обычный день. Я сходил на работу, и самое интересное начиналось к вечеру. После работы я зашел в магазин, купил поесть. Захожу домой, ничего странного не замечаю. Ладно, тут тоже ничего странного не было. Но когда я начал ложиться спать, у меня появилось чувство, что я что-то не заметил. Но я не придал этому особого значения и также попытался уснуть. Но сделать у меня этого не получилось, потому что как только я начал проваливаться в глубокий сон, тут же в окно последовал стук, от которого я сначала испугался и вздрогнул, но тогда было страшно, я не стал поворачиваться к окну. Я подумал, наверное, ветка стучит, и также попытался заснуть, не обращая внимания на это. Но тут этот стук повторился, только еще громче. Тут я опять разнервничался, закрылся одеялом и опять попытался забыть обо всем и заснуть. Когда я засыпал, этот стук повторился еще раз и намного громче. И тут я уже не выдержал и очень сильно испугался. На следующее утро, когда я проснулся, подошел к окну и посмотрел на него. Там было написано: «Хорошо, что ты не повернулся». После этого я долго не мог спать, и этот стук порой настигал меня снова и снова. Но самое страшное то, что из-за этого мне пришлось лечь в больницу. А как это было, что происходило дальше и кто стоял за окном, я расскажу вам в следующей части. Ну а с вами был Жека. Всем пока.